Привет! Ты на канале Мира Ашот. Здесь мы вяжем интересные необычные вещи. Моя подписчица прислала мне фотографию и попросила сделать вот такую сумку. И, конечно же, я ее сделала. С одной стороны показываю тебе, с другой стороны. Очень красивые бока с бантиками и необычная ручка. Она с двух сторон разная, такие ручки мы еще не вязали. Она очень плотная, при этом тонкая и прям приятная в носке. Сама сумка выглядит тоже очень круто. По-моему, это полный восторг. Поэтому заканчиваем болтать и начинаем. Кстати, если вдруг у тебя что-то не получится, снимай видео, либо фотку момента, который не получается, присылай мне в Инстаграм, и я тебе обязательно помогу. Погнали! Итак, нам понадобится 2 мотка трикотажной пряжи, ножницы, крючок номер 12 и иголка. Магазин, где я покупаю пряжу, у меня в описании. Крючки я тоже купила сразу набором, 450 рублей, можно найти дешевле. Там 5 крючков, и весь этот набор я использую для вязания сумок. Все, давайте начинать. Пряжу я вытаскиваю из середины. Теперь раньше я делала иначе, но поняла, что так удобнее, потому что мотки не катаются, и ты просто спокойно вяжешь. Единственное, что они там в самой середине чуть мятые, но потом нормально. Что нужно знать, когда вы работаете с трикотажной пряжей? Это то, что ее нужно обязательно хорошо растягивать. Особенно хорошо растягивать, когда вы вяжете ручку. Потому что у вас сумка потом растянется. Это во-первых. А во-вторых, у вас ее так хватит на больше. То есть, если вы пряжу не тянете, у вас ее там хватает на, не знаю, полсумки. А если тянете, то на целую. Поэтому ее обязательно надо тянуть, чтобы сумка у вас потом не стала в 2 раза больше, а ручка до колен. Так, мы делаем просто узел обычный, обматываем. Ниточку можно оставить потом, когда будем вязать бок, ей можно будет связать там и сделать бантик. Просто вот обычный узел обматываете и готов. Засовываем туда крючок и набираем воздушные петли. Это делается таким образом. Просто кладете на палец и протаскиваете через эту петельку. 1, 2, 3. То, что на петле, это не петля. То, что на крючке, это не петля. Петля, вот, косички, видите? 1, 2, 3. У нас 3 косички, значит 3 петли мы набрали. Нам с вами нужно набрать 15. 3 у нас есть. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Вязание все заключается в том, что мы вяжем в эту сторону, в эту, в эту, в эту. И для того, чтобы нам развернуться и начать вязать в другую сторону, нам нужно набрать боковую стеночку. Мы делаем просто еще одну петлю. В эту петлю, вот в эту косичку мы не вяжем, это наш бок. Мы начинаем вязать в следующую косичку, вот в эту. У нас сверху остается 2 ниточки, вот одна розовая, одна серая, а снизу их больше остается. То есть вот просто в дырочку, вот в эту, которая очевидно видна, вы засовываете крючок, вытаскиваете ниточку и провязываете через 2. Заново не надо смотреть, сейчас мы будем делать то же самое. Засовываете, протаскиваете и через 2. В этом ряду у нас должно получиться таких ровно 15 раз. 2 мы сделали, вот сейчас 3. Только в этом 15, дальше мы будем убавлять, потому что это наша ручка. 3, 4, 5. Вяжем до конца. Сейчас я в конце покажу, где мы заканчиваем, как мы начинаем вязать новый уровень, чтобы у вас точно все получилось. Если вдруг вы где-то запутаетесь, то смело пишите мне в Инстаграм, я обязательно вам подскажу, помогу. Присылайте видео, где у вас что не получается. Но я надеюсь, что у вас все получается. Так. Давайте, мы уже практически довязали. Если вдруг вы вяжете, да, и хотите как-то себя проверить, не обязательно в этом вязании, в любом другом, то вот косички сверху
сколько косичек, столько петель вы провязали. Вот эта вот штучка не считается, а все, что после нее 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 мы сейчас провязали. Вот. 14. И последний узел, мы его не ковыряем, вот перед узлом, последняя 15 петля. Провязали. А теперь мы разворачиваем в другую сторону. Для того, чтобы начать вязать новый ряд, мы всегда делаем бок, петлю подъема. Вот мы подняли, и это наш бок. Мы вяжем вот в эту первую дырочку. Видите, вот стена, и вот первая дырочка. Мы засовываем в нее крючок, и так же, как вязали, вытаскиваем, и через 2. Сейчас мы вяжем так не до конца. Ой, сейчас я что-то запуталась. Я слишком много отмотала. 1. Следующее 2. И следующее 3. Мы провязали 1, 2, 3. Теперь смотрите, мы делаем опять воздушные петли, как в самом начале. 6 раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Теперь в конце вязания мы находим дырочки наши. Вот между вот этими пупырышками, да, мы находим дырочки. Вот первая дырочка здесь, вот вторая дырочка и вот третья дырочка. Мы провязываем сюда, в третью дырочку. Мы сюда заводим крючок. Главное, надо, чтобы тут у нас все ровно было. Вот косичка. Вот если мы кладем косичка, видите, здесь с одной стороны косичка, с другой стороны такая штуковина. Вот ровно, ровно косичка идет. Заводим, вытаскиваем и вяжем, как вязали, через 2. Вторая дырочка. Заводим, вытаскиваем и через 2. И последняя дырочка. Заводим, вытаскиваем через 2. Возможно, вам непонятно, что тут происходит, но скоро все станет ясно. Разворачиваем, делаем петлю подъема. И теперь вяжем в каждые вот эти дырочки. 1, 2, 3. Мы дошли до косичек. У нас здесь должно быть 6 косичек. И вначале немножко непонятно. Если вы не понимаете, куда провязывать, очевидно, прям увидите, у вас должно быть 1, 2, 3 в конце. И тут между ними 6 косичек. Найдите 6 раз, куда вам провязать. Вот 3 мы провязали. У меня получается 1, 2, 3, 4, 5 и вот 6-я. Вот также оттягивайте в первой, только неудобно, нижнюю вот эту часть. Мы вязали изначально в косичке. И провязываете. Первая косичка. Вторая косичка. 3. 4. 5. Главное, чтобы косичка у вас сама никуда не разворачивалась, была на этой стороне. И вот последняя 6. И теперь 3 вот эти. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Провязали. Но потом это все расправится. Это ручку мы сделали. Разворачиваем. Делаем подъем. Теперь у нас будет ровно 12 в каждый раз. Вяжем между вот этими. В первую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12. Так, и сейчас я покажу вам, как менять цвета, потому что не обязательно вязать только так. Вы можете в любом месте, которое мы до этого делали, либо дальше, сделать следующее. Вот мы делаем ряд подъема. В каждом ряду у нас 12, теперь всегда. Провязываем. Сейчас мы провяжем пару петель. И вот мы здесь хотим поменять цвет, допустим. Цвет мы меняем на этом этапе не когда у нас одна петля на крючке, а вот здесь, потому что так он меняется красивее. А сейчас мы решаем, какой мы хотим. Ну, допустим, оставим только серый. Мы отрезаем розовую. Ниточку отрезаем той длиной, которую мы хотим, чтобы у нас болталась. Если мы не хотим, чтобы у нас вообще болталась, мы отрезаем маленькую, потом ее засунем вовнутрь и спрячем. Либо отрезаем там побольше. Все, отрезали розовый моток. Сейчас я его спрячу. Так, вторую серую ниточку мы берем сбоку мотка. Ее сейчас нужно так распутать, чтобы они не спутались. Растягиваем. Смотрим, где у нас будет перед сумки. У меня будет перед сумки вот эта вот часть. Видите, тут красивая косичка идет с обратной стороны иначе. Это будет изнанка. Вот этот кончик длинный я оставляю с той стороны, где у меня будет перед. Вот здесь вот. Сюда же переношу розовый кончик, потому что у нас здесь, да, перед. А две серые ниточки я беру вместе, как раньше розовые держала. И просто так провязываю. И дальше вот в следующую я вяжу серым. Столько, сколько хочу, чтобы у меня было серого цвета. Сейчас я вам покажу, как еще можно менять цвета. Вот вы вяжете. И еще можно делать вот так. Значит, смотрите, одну серую нитку я сейчас перекину на эту сторону, перекину вот таким образом через петельку. Перекинула сюда, потому что мне она нужна будет, когда мы развернем сумку и будем вязать в обратную сторону, чтобы она была с задней стороны, с нужной. Мы ее перекинули. И я беру одну розовую ниточку. Кончик в ту сторону, где у нас висюльки. Это вот эта сторона. И продолжаю дальше вязать серыми. Ой, ну, двумя цветами. Но серую я не отрезала, да, вы поняли? Я ее просто перекинула. Сейчас покажу для чего. Провязала, развернула. Подъем сделала на новый уровень. И вот я вяжу до серого, довязала. Вот тут у меня начинается дальше серый. Я беру розовую ниточку. Если она мне будет нужна дальше, я ее перекидываю также на вот эту сторону, на внутреннюю. Потому что она мне будет нужна с другой стороны, когда я буду обратную сторону вязать. Если вдруг она мне не нужна, я ее отрезаю. И вот я дальше вяжу просто серыми. Сейчас я вам покажу дальше, что можно сделать. Это не все. Сейчас мы довяжем этот ряд. В каждом ряду 12 обязательно считайте, потому что меняете нитки, вдруг где-то собьетесь, провяжете после смены нитки не в ту дырочку, а в следующую. В общем, чтобы ничего не спутать, и сумка у нас не уменьшилась нечаянно, лучше считайте, что в каждом 12. Да, тут немножко все начинает путаться, но ничего страшного.
Сейчас провяжем этот ряд, и я покажу, что мы изменим. Подъем, провязываем пару петель. Раз, два. Нет, провязываем не пару, а побольше, потому что у нас здесь завязочки. Чтобы не было завязочка над завязочкой, это некрасиво. Ну, как для меня, вы сами смотрите. Я вам вообще показываю сейчас просто, что можно делать с цветами, как их менять. А вам не обязательно, да, повторять здесь за мной и делать так же, вы уже сами придумываете. И комбинируйте эти цвета, как хотите. Хотите, вообще можете отрезать нитки, просто брать новый цвет и не изгаляться. Знаете как? Вот на этом месте, вот тут я сейчас сделаю. Итак, что мы делаем? Мы отрезаем одну серую нитку. Берем вторую розовую. Сейчас я ее отмотаю, растяну. И сейчас я покажу, какая у меня идея. Ее сюда протаскиваем, вяжем до розовой, довязали. Серую я перекидываю на изнанку, на вот эту сторону. И теперь, видите, я вяжу двумя розовыми. Раз. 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 Сейчас я обратно сделаю розовыми. Ну, давайте вместе еще немножко сделаем. Подъем. Раз. Два. И одну розовую мы перекидываем. И продолжаем вязать розово-серыми. Но еще раз, это не обязательно делать такими перекидами. Я просто так делаю, чтобы у меня меньше ниточек резаных болталось. Да? Мне не всегда это нравится. Когда-то нравится, когда-то нет. Вы можете делать так. Хотите, вы можете просто... Вот сейчас вяжете, отрезали ненужную розовую, взяли вторую серую, вяжете только серыми. То есть смотрите сами эти переходы так, как вам нравится. Суть вы поняли, да? Нитку, если будете использовать в обратной стороне, перекидывайте на другую сторону. Если не будете использовать, отрезаете. И можете вязать чисто розовыми, чисто серыми, либо двухцветными. Меняйте везде, как хотите. Сейчас я скажу вам, сколько мы вяжем дальше. Смотрите, как мы считаем ряды. Видите вот такие ячейки? И получается галочка, галочка, а между ними такие пупырышки. Ряд — это галочки. Вот раз галочка, два галочка — это два ряда. Один ряд, второй ряд. Вот эти пупырышки, они не считаются. То есть здесь получается... Давайте с этой стороны, а то я свет закрываю. Один ряд, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 рядов, либо 4 ячейки. Мне удобнее вам показывать по ячейкам, когда они целые. Теперь смотрите, мы кладем на ту сторону, где у нас перед. И у нас начинается с нецелого ряда. То есть вот наши ячейки. Раз, два. Я еще чуть-чуть провязала. У меня, допустим, 3. Но начало, вот оно идет. Не цельный ряд. А у нас должно быть 8 рядов. Поэтому мы вяжем раз, два, 3 целых ячейки. А одну такую и одну провязываем еще здесь. В общем, у нас перед должен с вами получиться 8 рядов. Это будет 3 ячейки и один ряд здесь, и один ряд здесь. Всего перед 8 рядов. И 8 рядов у нас тоже зад. Просто еще, чтобы вы видели, что она с двух сторон отличается. Вот с одной стороны она прям с цельной ячейки начинается, но я решила, что это будет у меня изнанка. Мне тут ручка не нравится. А с этой стороны, видите, мне кажется красивее как-то, но он начинается с половинчатой. Вот о чем я говорила. То есть перед у нас получается вот такой. Одна первая, потом раз, два, 3, и вот одна последняя. Это у нас перед. Сейчас мы вяжем 3 ряда дна, то есть заканчиваем эту ячейку и еще одну цельную провязываем.
Мы делаем 3 ряда дна, и я потом включу, еще раз покажу кое-что. Когда вы вяжете дно, цвета менять не надо, то есть чтобы вот такие узелки, пупырышки были на дне, лучше не стоит делать, чтобы вы могли сумку спокойно поставить. И обычно я вяжу дно одним цветом каким-то, но в этой сумке, наверное, я провяжу его просто двуцветным, чтобы у меня больше серого хватило. Так бы я бы сделала, наверное, чисто серым его. Да, провяжу двухцветным. Все, вяжем дно. Поняли, 3 ряда вяжем. И включаемся. Итак, вот мы провязали 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рядов переда. И 1, 2, 3 ряда дна. Я 4-й начала уже это зад вязать. И теперь нам нужно провязать с вами 8 рядов задней частью. Их тоже вяжем как хотите, с любым узором. Там у нас получится ровно 4 таких цельных ячейки, 8 рядов. Все, вяжем тогда, и как провязываем зад, около ручки встретимся с вами, провяжем ее. Так, вот что у нас получилось. Первый ряд. Мы на стороне лица именно, где у нас ручка красивая, где у нас ниточки. Первый ряд неполный, потом 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 рядов. Потом 1, 2, 3 ряда дна. И потом 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рядов обратной стороны, то есть 8, 8 и 3 посередине. Теперь мы начинаем вязать ручку с обратной стороны. Для этого мы провязали все, 8 у нас здесь есть, и теперь ручка. Сейчас. Делаем подъем, вяжем в первую. 1, 2, 3. 3 провязали. И теперь набираем 9 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Набрали. Соединяем их 1, 2, 3. Вот с этой вот третьей. Косичка ровно у нас лежит. И провязываем. 1 мы провязали. Вот 2. И вот 3. Разворачиваем. Делаем подъем. Вяжем 3 обычные. 1, 2, 3. И теперь у нас 9 вот здесь вот косичек. Мы делаем так, вот у нас лицо, чтобы наши косички лицом смотрели сюда. Отсчитываем, если боимся запутаться, 9 именно косичек, чтобы знать, куда провязывать. Но у меня вот это первое прям получается. И в верхнюю часть также. Первое только сложно всегда. Мы провязываем 9 косичек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 косичек провязали. И теперь 1, 2, 3. В обычные наши дырочки. 1, 2, 3,
3. На этом моменте наша сумка закончена. Ниточки я тоже оставляю чуть подлиннее, чтобы у нас была возможность там красиво их завязать. Не знаю, пригодятся или нет, но посмотрим. Вытаскиваю одну ниточку, протаскиваю, все это затягиваю. Главное, конечно, не перетянуть, чтобы там ничего не скосилось. Ближе к изнанке туда. Можно даже один узел, потому что потом мы к сумке завяжем. Все, вот у нас одна ручка. Вот у нас вторая, ее надо чуть-чуть распрямить. Но она распрямится. И сумка в целом, она, знаете, когда вяжете, какая-то кривая, косая, но потом вы ее повесите, она чуть-чуть повисит, можете туда вовнутрь что-то положить. И она, когда лежит, как-то принимает нормальную форму. И еще можно ее отпарить утюгом. Она тоже выпрямляется, вот именно когда паром обдаете. Главное, ни в коем случае не кладите на нее утюг. Я один раз положила, и у меня вся она сгорела просто дырками. Просто паром вот так делаете, и можете потом книжки положить, и она прям выпрямится. Раньше я так и делала. Я вязала деталь, она кривая, я ее отпарю, какие-то кончики кладу, книжки, допустим, она у меня вот так вот полежит, все, ровные детали, я пришиваю дальше. Ну, в общем, сами смотрите. Все, начинаем вязать бок. Так, давайте отметим дно, чтобы потом его не потерять. Вот у нас первый ряд, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой. Вот 8-й ряд. Вот это место, эта дырочка, это первая дырочка дна. Отмечаем ее. Еще раз, если вы на лицевой стороне, там, где у вас ниточки, там, где у вас такая ручка, у вас начало с такой, с полуряда. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вот 8, и вот на пупырышке мы отмечаем первую дырочку. Потом вторая дырочка, она вот здесь. Третья дырочка, четвертая дырочка. Вот эту четвертую дырочку мы с вами отмечаем. Это наше дно. И дальше вы вяжете также, ну это сейчас я вам дальше покажу в видео, 8 и ручку. У нас получается 8 рядов. Дно, я вам показала, как отметить, с пупырышки по ровную такую вот. И опять 8, и мы вывязываем ручку. Итак, мы делаем обычный узел. Набираем с вами 4 петли. 1, 2, 3, 4. Набрали. И вяжем бок. Бок. Ой, все. Это наша боковая, мы в нее не провязываем. Вот первая косичка. Все так же, как мы делали в начале. 1, 2, 3, 4. Затянули, поправили, развернули, подъем. И опять вот между то же самое. 1, 2, 3. И вот последний, получается, видите, пупырышко, пупырышко, и вот последняя пупырышко, и между ними это последняя дырочка. 4. Провязали. Все. Теперь по 4 у нас будет в каждом ряду. Мы просто вяжем туда-сюда, туда-сюда. Всего мы провязываем 5 таких ячеек, либо 10 рядов. Обратите внимание, что с одной стороны начинается с таких с полуячеек, а с другой стороны цельными ячейками. 2 бока делаем. По 10 рядов, либо по 5 ячеек. Теперь мы связываем с сумкой. Я отмотала нитку. Эта нитка 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, 6, почти 7 длин сумки. Лицо сумки я кладу вот сюда. Это у меня изнанка. Также смотрю, где здесь изнанка. Вот она, где такие полуряды. Теперь я ниточку просовываю вот в эту дырочку, первую дырочку дна.
Ой, я, наверное, не объяснила. Нитку, которую я сейчас считала, это нитка, которой мы будем сшивать нашу сумку. Я показывала просто, какая длина. Смотрите, вот здесь у нас от этого места до этого места ровно 4 дырочки. Раз, два, три и вот 4. И у нас 4 дырочки здесь. Только главное, мы дырки не где пупырышки, а под ними. Раз, два, три, 4. И нам надо их соединить. Первая дырочка здесь. Первая дырочка здесь. Взяли нитку, и мы нитку так протягиваем, чтобы у нас половина нитки осталась с этого бока, и другая половина нитки с этого. То есть только с этого она чуть подлиннее, потому что мы еще дно вяжем. Все. Сделали. Сейчас я сюда переодену иголку. И мы связываем дно. Ну, главное, смотрите, чтобы 4 дырочки сошлись с 4 дырочками. В каждую по 2 раза. Раз. Два. Следующая, вторая. Раз. Давайте вместе сделаем, просто чтобы сразу бок начать, и я объяснила, как бок сшивать. Там тоже есть свои нюансы. Раз. Раз. И последняя, 4, отвязываем. Раз. Если у вас здесь не привязаны ниточки, то привяжите вот эти в обратную сторону, чтобы не потерять, где у вас дно. А то потом бока свяжем, и может быть неудобно его искать. Раз. И туго все это связываем. Теперь смотрите. Первый ряд здесь, это ряд с пупырышками, видите? А вот здесь вот следующий ряд, это тоже ряд с пупырышками. Все, они сошлись. Значит, мы связываем пупырышка с пупырышкой, дырочка с дырочкой и так далее. А с обратной стороны здесь также пупырышка, как и была. А вот здесь уже первый ряд, это вот этот. Вот, то есть тут будет пупырышка к полоске, здесь пупырышка уже к полоске. То есть немного наоборот. Главное, отслеживайте, в общем, этот рисунок, чтобы не сбиться. Смотрите, что тут следующее, что тут должно быть следующим. И все это ровно соединяете. Должно обязательно сойтись 10 дырочек с одной стороны, 10 дырочек у вас с другой стороны. Ой. Все, и все это дело связываем также по 2 раза везде. Сейчас я довяжу ее до конца, покажу, где я заканчиваю. Поняли, да? Смотрим. Тут вот пупырышко, здесь вот пупырышко. Все, соединяем. Нитку даже, может, можно подлиннее, потому что я думаю, сейчас у меня кверху может не хватить. Либо по одному разу провязывать. В общем, посмотрим. Вот я провязала уже до ручки, дошла. Саму ручку я тоже провязываю. И вот последняя вот здесь вот, такая тугая достаточно, под косичкой. И последняя вот здесь вот, вот она. Все, также 2 раза сюда. И потом вот эти вот штучки я просуну через эту дырочку. В идеале, конечно, крючком поменьше это сделать, но он у меня на 1-м этаже. Вытащили. И завязали все это дело. Так, еще раз просто хочу показать вторую сторону, чтобы мы точно друг друга поняли. Одеваете, складываете. Здесь у нас, так как и было, пупырышко, да, а здесь уже мы соединяем с ровной линией, потому что у нас, ну, по дну так идет.
Пупырышек ровный. Вы поняли, да, почему? Потому что у нас вот тут вот дно последнее привязано, и вот это следующее после привязанного дна. Тут следующая плоская полоска, а здесь следующая уже пупырышко. И все, так по рисунку ровно вы соединяете, также у вас кверху это придет. Завязываете и делаете аналогично вторую сторону. Заканчиваем и подумаем, какую будем делать ручку. И будем ли, ну, наверное, сделаем, да, на всякий случай, пусть будет. Итак, сумка наша готова. Я по бокам завязала бантики с одного бока и со второго. Если вдруг вам ниточек много, вы хотите их убрать, вы просто берете, перетягиваете их на изнаночную сторону и прячете внутри вот этих всех косичек. Теперь касательно ручки. Насчет ручек у нас есть несколько вариантов. Вы можете просто купить цепочку, одеть ее и все. Нормальной длины цепочка это 120 сантиметров. Она такая самая оптимальная. Ну, можете любую, в общем, купить цепочку, просто одеть, через дырки цепочки продеть вот такую ниточку, и у вас будет красиво она болтаться. Второй вариант, это как мы вязали с вами бок. Не обязательно в 4 петли, можно узкую сделать, в 2 или в 3, связать вот так ручку. Можно ее прицепить на карабинок будет, можно взять и вот эти бока, если вы их еще не связали, просто один длинный такой связать, одну длинную полоску будет идти бок, потом сама ручка и так. Либо можно вот сюда прям привязать маленькую ручку, то есть вы берете верхние дырочки, допустим, вы не такую широкую хотите, а в 2 петли, засовываете, протаскиваете нитку, вот так набираете первые там 2 или 3 петли, а дальше уже вяжете, как обычно. Но я хочу сюда сделать другую ручку, которую мы еще с вами вообще никогда не вязали, и мне кажется, она к этой сумке подойдет лучше всего. Нам нужно сейчас набрать на крючок так, как мы набираем на спицу. Кладете на большой палец, на этот палец, и нижними пальцами зажимаете, и у вас получается вот такой треугольник. Нам нужны все 3 стороны треугольника. Сначала это, потом это и потом это. Вы берете сверху вниз, вот так подхватывая, вот эту, потом вот эту. Видите, сверху вниз подхватили. И вот третья сторона, сверху вниз подхватили. И теперь вот так вот к большому пальцу, видите, я вот так в дырочку вывела, хоп, и у меня получилось 2 петли. Это только в первом наборе 2. Кладем так же, как и клали, вот наверх просто, да, и нижними пальцами подхватываем. Это у нас как бы верхняя часть треугольника, а вот 2 боковые. И вы берете, тогда верхняя у нас уже есть, берете и эту сторону, берете и эту сторону, и вот к большому пальцу вывели. Теперь у вас 1 петля получилась. И еще раз эту к большому пальцу вывели. Все, вот у нас 4 петли. 1, 2, 3, 4. Теперь нам нужно сделать следующее. Мы берем вот эту ниточку, захватываем, и нам нужно ее протянуть через все эти 4. Протянули. Теперь смотрите, у нас на этой нитке получается 4 петли. 1, 2 и там так далее. Мы первую отсоединяем. У нее здесь внутри 4 нитки. 2 нитки, которые тянутся, вот они сверху. Эти нитки от клубка, вот они. Видите, они легко вытягиваются. И 2 нитки твердые, они никак не вытягиваются. Нам нужны нитки, которые тянутся. Мы их одеваем на крючок. Отодвигаем, берем следующую. Опять нитки, которые тянутся. На крючок. И еще раз отодвигаем нитки, которые тянутся, на крючок. Положили, взяли. И опять через все 4 мы это протянули. То же самое. Отодвигаем нитки, которые тянутся, на крючок. Еще раз. Отодвигаем. У нас 4 петли. Мы между каждой находим нитки, которые тянутся, и на крючок. На крючок. Все. И вот последняя петля. Опять вот у нас 1, 2, 3, 4. Берем. И между ними протаскиваем. И все, делаем то же самое наверх. Вот у нас 1 петля, отодвигаем, 2, отодвигаем, 3, отодвигаем.
Делаем все то же самое наверх той длины ручки, которая нам нужна. И мне нравится очень, как получается, такая тоненькая, красивая. Давайте я еще раз более детально покажу, как я вяжу, на всякий случай. Вот мы раскрываем. И здесь у вас 4 нитки. 2 розово-серых, и там 2 розово-серых. Вот они снизу еще. Вот эти нижние, они вообще не тянутся. А вот есть, которые от мотка. Они прям легко растягиваются. Вам нужно находить просто вот эти вот тянущиеся. Следующую отодвигаете, опять находите 2, которые тянутся. Следующую отодвигаете, 2, которые тянутся. Все, нашли и просунули. И тут расправили. У меня вот он получился, видите, какой? С одной стороны он такой, со второй стороны он вот такой вот. Вот такой длины я его сделала. Ну и здесь просто, как обычно, я отрезаю нитку, вытягиваю. И сейчас, наверное, еще раз ее вот так вот одну продену иголкой, да. А эту я продену в обратную сторону, чтобы завязать. Вы можете оставить тут длинные нитки и привязать это к самой сумке, если не хотите карабины покупать. Можете сделать от ключей, знаете, вот эти штучки круглые, на чем ключи держатся, да, брелки. Это просунуть. В общем, сами смотрите. Вот одна, сейчас вторую также завяжу узел лучше. И оденем вместе на карабин, и в целом все у нас готово. Мы молодцы! Еще раз хочу напомнить, когда вы вяжете ручку, обязательно очень хорошо растягиваете нитку, потому что ручка потом может до колена у вас растянуться. И карабины я покупала в Леруа за 58 рублей. Дырочка с одного бока и какая-то дырочка с другого бока. Ну, такая достаточно плотная, то есть не через одну ниточку, а через несколько, чтобы они не порвались. Просовываем сюда, разворачиваем. Это у меня изнаночный рисунок, это передний, вот. Ну, то есть с изнанки такая более шишка, а здесь вот так. Со второй стороны потом сделаю все то же самое. И на самой сумке уже смотрю, куда хочу. Ну, наверное, вот в середине, вот в одну дырочку и во вторую дырочку. Сейчас засунем. И поглядим. Сейчас хочу во вторую. Вот. Видите, через получилось у меня вот так вот висит. Сейчас вторую сделаю и одену, покажу, что получается. Можно вообще вот так прицепить. Вот так. И здесь вот так вот. Ну, то есть, как хотите. Поняли, да? Ну, оденете, и вот здесь просунете, и вот здесь просунете, и она вот так будет держаться. У нас с вами получилась очень классная сумка. Я в полном восторге от нее, и мы, как всегда, молодцы. Присылайте мне в Инстаграм, показывайте, что получилось у вас, какие цвета вы выбрали, какую ручку сделали. Снимайте классные рилсы, отмечайте меня, я буду репостить к себе. Вот. До новых встреч, пока-пока.